Драгоценные мои яхонтовые, всем доброго времени. Сегодня у нас расклад по опросу. Большее количество голосов набрал, что происходит в доме у врага. Следовательно, следующим будет расклад, есть ли в роду неупокоенные души. И тот, и другой расклад обещают быть интересными. А сейчас посмотрим, что же происходит в доме у врага. Давайте посмотрим так. Какая сигнификация у вашего врага сейчас на данный момент? И давайте посмотрим сигнификацию дома, энергетику дома, в принципе. Каков его дом? Так, это еще не все. Я выкладываю карты. Пошли лететь подсказочки. Ну, вы посмотрите. Прямо враг инициативный, проявляет в чем-то инициативу. О чем удивляться? Полнолуние завтра уже, поэтому вполне себе инициативу-то и могут проявлять враги. Ну, теперь посмотрим. Мы сигнифицируемся. И сигнификацию дома смотрим. Точно так же. Энергии дома. А потом будем смотреть на темной колоде, потому что это враг. Ну, смотрите, что происходит в доме у врага. Во-первых, здесь происходит чистейшей воды обман, в то время как ваш враг думает, что все у него в порядке, что врага вашего любят, холят, лелеют, что враг имеет какие-то козыри. Возможно, это касается вас, и невозможно, это однозначно вас касается. Ну, что думает враг? Он думает, что он вас победил, конечно же. На самом деле, что здесь происходит? На самом деле высшие силы пока наблюдают, и здесь на его энергетическом уровне начинаются передвижки. Причем такие передвижки, когда ему вот-вот придется уже отвечать и расплачиваться. И здесь очень серьезно. Здесь будут идти такие трансформации и такие разрушения. Потому что, по сути, это человек-манипулятор, который через обманы, через магию, через какие-то прочие манипуляции, он гоняется за вашим благополучием. Все, что касается вашего здоровья, все, что касается ваших денег, вашей внешности, вот он это хочет отобрать. Причем как? Посмотрите, здесь человек хочет вас переиграть. Здесь по этой карте могут проигрываться ритуалы перекладов. Здесь могут проигрываться ритуалы подмены, очень нехорошие, знаете, здесь нехорошее нутро вашего врага, понимаете? И изобильно человек до поры до времени получал. Собственно, ну, натырил уже достаточно, собственно, и сейчас себя уже ощущает, понимаете, в достатке. Энергетически, как минимум. И гляньте, еще разъявливает рот, человеку мало, да? Давайте посмотрим дом вашего врага. Ну, посмотрите. На дом поставлены защиты. Знаете, сразу скажу, что в доме домовой женщина, здесь хорошая берегиня в доме у врага. Давайте посмотрим, досталось ему это в наследство
Или это сам враг? Так, с домовым коннектится. Досталось это в наследство, или враг сам так коннектится с домовым? Говорят, частично ему что-то досталось в наследство, да, он мог купить квартиру, ваш враг, с таким хорошим домовым. Но по сути здесь высшие силы говорят, через магию. Здесь магическая защита стоит. Дальше, смотрите-ка. Какие энергии? Энергии дома сейчас ослаблены, потому что в прошлом по отношению к дому, вы знаете, как говорят, мой дом, моя крепость. И изначально это все очень красиво было, да, когда враг ставил защиты, и еще он не успел наработать на дом, не успел наработать той степени карму, которую накрутил уже себе сейчас, и не успел в доме, значит, наделать столько грязи. А что он дома делал? Что дома делал? Потому что сейчас из дома начинается отток хорошей энергии, потому что здесь карта распутья. И сила, к сожалению, сила защит дома, она теряется. Теряется. Что же там ваш враг такого творил-то в этом доме? Давайте посмотрим, что он творил. Что так ослабил защиту, что так ослабило, какие действия вашего врага так ослабили защиту его собственного дома. Ой, прям дом жалуется, жалуется. Прямо жалуется, говорит, домовой разговаривает врага, говорит, я считал его тем единственным человеком, неважно, кто это, мужчина или женщина, кто вот после, видимо, поставленных хороших магических защит, здесь, может, и к мастеру обращались, кто будет уважительно относиться, говорит, ну я так жестоко ошибся, и не оправдалось ни одно мое ожидание. А он что-то делал в доме или просто по его человеческим качествам у тебя не оправдались ожидания? Делал или по его человеческим? Он делал, он в доме делал работы. Это были магические работы. О, это были темные магические работы, потому что карта дьявола выпадает. Это были темные магические работы. Так, далее. Сейчас, секундочку. Как всегда, прорвала. Кто-то желает побеседовать, да? Враг темными магическими работами ослабил защиту дома. Собственно, и свои защиты. А у врага, у самого защиты сейчас есть какие-то? Есть ли у него защиты? Естественные защиты есть? Так, здесь нет естественных защит. Ваш враг думает, что у него есть естественные защиты. На самом деле их нет. Ставленные магические защиты есть у вашего врага? Да, у него есть ставленные магические защиты. Эти защиты, ставленные магические, они сейчас на данный момент работают. Да, магические защиты работают. Они работают в полную силу. Так, работают они не в полную силу. Сейчас ваш враг в состоянии повешенного находится. Они работают не в полную силу, потому что человек идет по темной стороне, он несправедливо нападает. Да,
И здесь выпала карта ограничений. Его останавливают. Причем мало того, что карта ограничения, здесь еще выпала и четверка мечей. Вашего врага останавливают. Если он еще не остановлен, его вот-вот высшие силы остановят. Так, далее смотрим. Что делал? Что делал вам враг? В доме происходит полная ерунда. Полная. Вот видите, да, рассказала вам так, как есть. Давайте теперь посмотрим, что делал враг. Ну вот говорят, работал. Видите, работал против вас. Сразу подсказки. Работал с бесами. Посмотрите, насколько прокачан его эгоизм. Да? И здесь были заказные работы. Здесь работал не один человек. Что вам делал? Вас лупили, понимаете, несколько человек. Несколько. Целый шабаш был, да? Просто человек мог ходить по мастерам и заказывать работы. Как минимум 2 мастера здесь работало. Что еще делал? Делал разочарование. Послушайте, для кого-то ваш враг проиграется мужчиной, потому что здесь вышла карта соперника. Но опять же, в общих раскладах мы всегда оговариваемся. Здесь может идти женщина по мужским энергиям. И здесь один из мастеров, которому были даны заказные работы, может оказаться мужчиной. Сейчас посмотрим, мы сейчас уточним. Заказывал враг работу у мастеров. Заказывал работу у мастеров враг. Да, заказывал. Заказывал работы. Ну, конечно, никто не желает, враг не желает добра, да, никто из врагов не желает добра, поэтому здесь лупили уже основательно, карта смерти выпала. Здесь заказывали, причем с мечевой картой. Заказывал работу у одного человека или у нескольких. У одного, у нескольких. Ну, слушайте, здесь выпало. Для кого-то проиграется, что вот здесь как раз выпало у женщины и у мужчины заказывал работу. Понимаете, но для кого-то проиграется в первую очередь, что обращались к женщине. К женщине. Он заказывал работу у 2 человек. Фу, прямо да, прямо аж подтверждают дважды карты. Да. У 2 человек заказывал работу враг. И так выпадает соперник. Соперник. Но разочарование — это очень нехорошая карта. Кстати говоря, посмотрите, для многих проигрывается, что вы прошли чистки, вы уже закрыли эту тему. И поэтому он так и страдает. Вы уже избавились от своего врага. То есть к вам он уже не подступится. Вы уже закрыты от этого врага, очищены от его воздействий. Ну хорошо, но все-таки мы хотим знать, что он делал. Благодарим, конечно, за подсказки. Ну что делал? Убирал вас. Убирал как минимум из своей жизни. И это были темные договоры. Это не один человек, подтверждает и магическая колода. Угу. Настолько был зол, что он просто хотел молниеносного результата. Он ждал этого. Ждал, чтобы полакомиться всем вашим. Вот просто, знаете, здесь били, просто били на убой.
на убой, потому что выпадает карта разбитого сердца, а карта разбитого сердца можно, конечно, долго и нудно размазывать сопли, но скажу так, это работы чаще всего погостные, это работы с острыми предметами, это жертвенные работы, когда работают с органами животных, и это работы с кровью. Сразу вам говорю, здесь прицельная была борьба. Мгм. Ну, здесь понятно, что влазил третьим лицом. Были ритуалы, были. Перекладывал, знаете, здесь делал вам оморочки, и в это время, вот вы под мороком, вы сами себе добавляли, когда своими поступками как-то завязывали кармические узелки. Вот это прицельная работа была, да, чтобы человек вроде бы сам себя довел. Мгм. Но здесь вам ведьма помогла. Здесь прекрасные женские энергии. Здесь вас избавили от врага. Более того, хочу сказать, здесь не только вас, но здесь для кого-то проиграется пару ведьма. Просто пару спасла. Мгм. И смотрите еще. Для кого-то проиграется, что ведьма спасла вас вот от этих врагов. Вы уже смотрите по своей ситуации. От людей, которые пошли по темной стороне, которые против вас магичили, для которых это была мечта вас разрушить. Но вы устояли, вот карты говорят, вы устояли. Вы сейчас в хороших энергиях, в силе. Да, вы сумели убрать оморочки, выставили защиты. Отлично. Все, начинается рассвет. Вы излечились, начинается рассвет. У врага начинается наоборот темное время. И вы знаете как? Когда возвращается бумеранг, он лупит с такой силой, что вряд ли эти люди когда-нибудь оправятся. Они могут как-то взаимодействовать. Смотрите, что на дне колоды. Бумеранг. Вы отправили им бумеранг. Отлично. Эти люди могут как-то взаимодействовать с социумом, но они как биороботы, понимаете? Вот вся магия, она вернулась им, посмотрите, вернулась тысячекрат. Угу. И вернулась по темной стороне. О, как делали, так им и возвращается, посмотрите. Какая приятная тема, кто ими занялся. Посмотрите, все, закончилось их время. Начинается ваше время, потому что ваш дом чист. Ой, я сейчас покажу. Это просто классика. Их время закончилось, началось ваше время. Посмотрите, ваш дом чист. Вы очистились, вы излечились. У вас хорошие защиты, вам ангел-хранитель подсказывает все на каждом шагу. Прекрасные карты. Вы знаете, я думаю, что здесь исчерпывающая информация. Не люблю вот этой пустой болтовни. И я еще раз говорю, не люблю размазывание соплей. Когда есть что сказать, говорю по делу. От врага своего избавились, бумеранги отправили. И теперь начинает раскручиваться все не в его пользу. Так что мы сделаем еще, конечно, сделаем расклады, что у него в доме происходит. Но здесь, конечно, печалька. Я бы сказала, что бы ни происходило, здесь
ситуация в любом случае только для него начинается. А начинается не самое неприятное. Вот всегда говорю, не бери чужое, потому что придется рассчитываться своим, а своим придется рассчитываться самым дорогим. А что уже у каждого самое дорогое? Так это высшие силы знают. Поэтому, дорогие мои, я вас тепло обнимаю, я вас поздравляю, что вам удалось победить жабу, которая не давала вам жить, что на сегодня вы крепки, вы имеете защиты. Кто сейчас еще дорабатывает своего врага, доотправляет бумеранги, устанавливает защиты, кто приступать собирается к чисткам на убыли, все будет так, как сказано в сегодняшнем раскладе. И да будет так истинно, истинно, истинно. До скорых следующих. Всем пока.